на туристической базе «Башкирская деревня». Мы организуем и проведем вашу свадьбу, юбилей в одном из самых живописных уголков республики – Юмагузинском водохранилище. Туристическая база «Башкирская деревня». Мы не оставим вас равнодушными. Вот. Так, живые еще? Все. Пройдя сплавом от районного центра Бурзянского района до подпора Юмагузинского водохранилища у деревни Максютова, следопыт и его команда пересели на моторную лодку и продолжили путешествие. Остановившись у скалы Вождей, решили высадиться на берег. Вот, друзья, знаменитая скала. Скала Вождей. Маркс, Энгельс и Ленин. Ленин, как говорится, живее всех живых. Портрет его сохранился получше, чем другие портреты. Урал, в какие годы примерно? Кто это нарисовал? Это были нарисованы художниками Рахимовы, Татьяна и Булат. И для того, чтобы нарисовать вот такой вот рисунок на такой скале, было потрачено, то есть около 4 тонн краски. Ох, это же надо было привезти на чем-то. Здесь же водохранилища не было, друзья. Здесь был каньон, текла река Белая. Это сколько надо было сплавом, получается, да, привезти. И я не думаю, что за один год они все нарисовали. Ну, естественно, то есть рисовали около 3 лет, по-моему. По заказу Милюзовского горкома. Партии. Да. Потому что здесь был всесоюзный сплав. Да, раньше вместо водохранилища была река и был всесоюзный 59-й маршрут. И кто-то ведь должен был стоять, друзья, смотрите, где-то здесь, видимо, на лодке, чтобы корректировать соразмерность этих портретов, получается, да, Урал? Повиснув там на веревке, масштабы огромные, человек не мог, художник, четко попасть в размеры, в соразмерности, правильно же? Да. Вообще, конечно, труд монументальный. В общем, друзья, будете сюда причаливать. Смотрите, все осыпается, осторожно будьте. Камень нагрелся, горячий уже, слушай. О, банки-то валяются до сих пор. Может быть, их да, получается банки. Эти банки с краской. От краски. По рассказам местных жителей, рисовала Татьяна. Она, видимо, висела на люльке на скале, а корректировал Булат с воды. О, смотри, Урал. Вот тут есть записка. Высохшая, нет. Высохшая краска, друзья. Масло нет? Ну, это вот белая краска, по-моему. Слушай, какая качественная краска была, а? Да. Урал. Вот с остатками краски, которая упала оттуда. Вот тут, вот и большой, вот, большой камень. Опа! Тоже ведь вот краска, смотри. А? Темная краска. Скальник, скала, она осыпается и с собой уносит эту краску. Прошло всего-то, да, сколько времени? А уже практически не знающие люди, они просто проплывают мимо, даже не замечая этих портретов. Поэтому чем быстрее вы здесь побываете, тем у вас больше вероятность шансов увидеть все-таки эту живопись. Огромный труд здесь вложен, поэтому честь им и хвала Булату и Татьяне Рахимовым. Говорят, что Булата уже нет в живых, а Татьяна, говорят, живет в Москве. Вот такая вот история, друзья. Это вот здесь вот и живет пасечник Карим, да? Да, здесь он живет. Здесь? Ага. Очень красивое место, слушай. Заливчик, все. Здесь что, липа кругом? Да, рядом есть липняк, у него здесь пасека, он занимается медом. Слушай, если вот наши зрители, туристы приедут, они смогут купить? Да, естественно, у Карима всегда для продажи. Настоящий? Наличие есть, настоящий мед в сотах, в банках. Это Алексей Ершов.
Леша, Здрасте. давно ждешь? Да нет, сейчас только чай попили, вышли, сидим. Алексей Ершов, житель города Кумертау, Республики Башкортостан. Булат, на этом моя миссия заканчивается. Меня ждут туристы. Алексей все покажет, расскажет. Это практически очень опытный инструктор. Ладно, что, Урал, спасибо тебе. Столько проехали, столько показали зрителям. Друзья, я надеюсь, вы запомнили Урала Шарифовича, да? Руководителя, директора туристической фирмы Капова Тур. Все вопросы через него все решает. Ну, вы сами видели. Поехали, да, Леш? Олег, я смотрю, тут у тебя эхолот есть, да? Да, Лещей показывает, нет? Лещей, да, показывает белую рыбу стоячую. Белую только показывает. Да. Ну и как много? Много. Сейчас пока не видно, да? еще? Сейчас нет, местами рыбы много. Олег Пронькин, житель города Кумертау, Республики Башкортостан. А вот это вот, я так понимаю, прогулочный катер, на котором ты сегодня нас везешь, да? Понтонный катамаран. А для зрителей, для туристов будущих, скажи, пожалуйста, его возможности, расценки и так далее. Вот приедут после передачи. Катер вмещает 12 человек. Прогулки от 350 рублей с человека за час. За час. То есть, если подняться с плотины до Максютова, 60 максимально, сколько мы можем подняться, то это будет стоить за целый день прогулки 25 тысяч. 12 человек. Это питание, выход на берег, Купание. мясо, искупались. Все. С туристической фирмой «Юлбарс» работаем совместно. Организуем вот этот отдых весенний магазин. Мы работаем с 10 июня, то есть с начала навигации, и до поздней осени. Вплоть до практически снега можем. Вы можете путешествовать не только по сплаву, но и на таких вот понтонах, катерах, плав-средствах по водохранилищу. Самая крупная рыба, которую ты поймал? 42 килограмма сом. Так. Вот сом. Вот это вот ты стоишь, да, Олег? Как бы да, я. Ничего себе, сомик. А на что поймал? Троллингом, спиннингом. Троллингом схватил. Да. И щуки здесь, я смотрю. Вот зимняя, да, рыбалка. Вот, смотрите, и зимняя рыбалка есть. Вон, Щука. Окунь вон крупный. какие трофеи. То есть чисто трофейная рыбалка. Булат, ну мы подходим, собственно говоря, к чертовому Куда? пальцу. У Чертов нас, палец? Ага, Панорамный. это же очень такое знаковое место. Скала Муйнакташ. Легенда такая. Был охотник, у него была собака Муйнак. Муйнак переводится белошеей. Они пошли на охоту, Муйнак погнался за оленем и упал с этой скалы. Но охотник, чтобы увековечить память собаки, назвал так. Друзья, обратите внимание, видите, какая тень от останца. Как будто голова собаки направлена мордой в небо, сидит, воет, зовет своего хозяина. Может быть, это и есть дух того Муйнака, который погиб здесь. В обиходе чертов палец. Чертов палец. Да.
А почему чертов палец, никто не Видимо, знает. что-то напоминает. Может, кому-то черт грозил? Леш, еще одна история, но это не легенда, а быль. Да, мой хороший друг Юра Туманов, спасатель из МЧС России, еще когда был сплав здесь, не было водохранилища, он с ребятами смог залезть на вершину и вбил туда крюк. Леш, а сколько километров от Максютова вот до чертова пальца? От Максютова 35. По воде? Да. Здесь знаковое место. Показывай. Здесь 3 классных вещи. Театральная пещера, чертов палец, скала вождей. Сюда вот люди специально едут смотреть все это дело. Скала крейсер, она напоминает корабль, как бы нос и киль, уходящий под воду. А в ней Здесь. театральная пещера. Вот эта пещера театральная. Да. Потому что вроде бы как напоминает сцену, ровный вход. Вот, друзья, запоминайте, от Муйнакташа до театральной буквально метров, наверное, 300-400. Можете доплыть, остановиться и подняться в пещеру, что мы сейчас, наверное, сделаем, да? Делаем. Здесь у нас есть даже кулисы, из-за которых должны выходить актеры. Вот, точно, точно. Наверное, найдем гримерку. Вот кулисы, вот актеры оставили свои фантики перед тем, как выйти на сцену. Вон бутылки разбиты. А вот их имена, смотри. Правильно. Гульгина, Наташа, Великие люди должны быть Гуля. запечатлены навечно. народные артисты. Это же ничем не сотрешь, черт побери. Они из города Салавата, Стерлитамака, Мелеуз, Уфа. Боже мой, как все исписано. Тут весь СССР представлен. Испоганили вход в пещеру. Ну, дай бог, чтобы глубже не было. Вообще, друзья, впечатляющий вход, он огромен просто. На потолке очень много дыр, из которых явно текла вода. Может быть, и сейчас тоже весной течет. Пора включить свет. Может, быстро. Вообще, ты говоришь, сколько выходов на выходе? На ту сторону 3 выхода, которых я знаю, то есть лично прошел. 3 выхода. Да. Ага. А неизвестных мне, может быть, есть и еще. Причем выходы, один такой более-менее проходной, а 2 шкуродеры с водой. Мы здесь лазили в детстве. Здесь есть ход. Сейчас посмотрим, если можно туда сунуться. Ход, то который ты попробуем. говоришь, вот Сквозной, да. выход, да? Да, на ту сторону. Но для наших тел скромных, я думаю, здесь хода нет. Ну, конечно, вы же там были мальчишки, а мы-то Ну да. часто уже дяденьки, слушай. Ладно. Друзья, смотрите, вот буквально метров 50 пещеру можно посмотреть, полюбоваться, она очень красивая. Балкончиками. А там лазить, я не знаю, там завалы были, не были, поэтому рисковать не стоит. Может быть опасно. Ну что, Олег, есть рыба, нет? Там маленько появляется. То появляется, то исчезает. Вон хороший стоял. Че? Сейчас ветер поднимается. Давай в заливчик зайдем. В этот? Ждем немножко здесь. Да, как раз за углом. Здесь ветра не будет. Вот сундук наш, камень. Вон наверху
наверху который? Да, который похож на сундук. Штырь торчит еще. Да. Поэтому так его и называют. А вообще легенда есть. Жил бай, у него был батрак. Он провинился, бай поставил условие. Залезешь, сыграешь на курае, тогда прощу. Пришлось ему лезть и играть. Сыграл. Подожди, кажется, я эту слышал легенду, слушай. Его звали Исламгул. И эта скала называется на башкирском языке Исламгул Курай Тортканташ. То есть люди, местные жители, потом прозвали эту скалу. Скала, на вершине которого Исламгул сыграл на курае. Так все-таки бай его оставил живым-то, наверное, после этого, да? Я там не жил. Еще одна история есть про этот камень. Значит, я здесь плавал с известным вам писателем, друзья, Михаил Иванович Чванов. Очень большой любитель природы. Он поднялся туда наверх. Случайно, говорит, присел около какого-то камушка. Смотрю, говорит, лежит монета. Медный пятак. Я, говорит, забрал этот медный пятак. Ну, а взамен нужно что-то положить. У нас так принято. Положил туда, что было в кармане, там 2-3 копеечные монеты. Ушел. Через много лет, говорит, снова был на сплаве здесь. Поднимаюсь, смотрю, там уже, говорит, лежит маленькая кучка. Еще через некоторое время снова он поднимался, был на сплаве. Кучка еще выросла этих монет. То есть он рассказал своим друзьям, те еще друзьям, и всех, кто сюда вот сплавлялся, он... Сундук, так, банк. Да, он туда, значит, каждый клал монетку. Может быть, там уже сундук-то наполнился, да? Это же новейшая история. Ну да, это вот уже вот 50-е, 60-е годы. Тем не менее, сундук наполняется, друзья. Если вы тоже захотите пополнить кладовую нашей республики в виде этого сундука, пожалуйста, высота буквально метров, наверное, 120. Если же пойти в обход, гораздо больше. Дерзайте, друзья, дерзайте. Булат, вот километр не проехали, и мы вышли на урочище Сакаску. Километр от сундука, да? Сакаска? Сакаска. Этого острова раньше не было, но здесь было Голубое озеро и речка Сакаска, которая впадала в Белую. Ну, сейчас ты переодевайся, и тебя ждет интересное мероприятие. Леш, холодно! Ужасно холодно. Ты что? Что делаешь? Выхожу. Все. Нет, не выхожу. Нет, выхожу. До водохранилища было Голубое озеро. Оно выбивало из-под скалы, было бирюзовым. И ребята с Пелевологи мне рассказывали, что когда они пустили в Кутук-Сунгане в пещере натуральный краситель, здесь он вышел тоже. То есть, по сути, можно определить, что, в общем-то, они сообщаются. Ну, как температура? Холодно. Вылазить не пора? Тоже будешь нырять? Еще когда представится такой уникальный случай, сколько примерно градусов вода? Ну, порядка 10 до 10. Но место очень красивое, друзья. Смотрите, вон там вон на полуострове лагерь. Видимо, туристы останавливаются, да? Начали мы в Старосубхангулово путешествие. Сплав до Максютова был на катамаране. А дальше уже вот на катере вместе с нашей гоп-бригадой, назовем ее. Леша, Олег, оператор Булат и еще Булат. Между нами вы как раз вот на камере, друзья, можете загадать желание приехать сюда. Так вот, 170 примерно километров, да, в общей сложности до плотины водохранилища Магузинского. Сильно устали, я не спорю, но очень интересно, очень красиво, очень привлекательно. Вы услышали и увидели, познакомились с теми легендами, преданиями, которые здесь, в этих местах, в этих краях живут, и о них помнят.
наш народ, наши люди. Ну и, конечно же, все они связаны с природой. Мы идем по самому фарватеру реки Белой, когда-то водохранилище она была. Здесь как раз гоняли баржи с чугуном, барки. Был барин, у него был платагон, лоцман, лучший. Лоцман? Да. Он хвальбун был страшный. Похвастался, что проведет барку 40-саженную до конца. Ну, в общем, большой грузоподъемности. И в конце уже на выходе в степи из этих ущелий достал свою любимую скрипку, начал играть. Расслабился. Бросил, расслабился, да. И разбил барку, да? Ну, разгневался, естественно, барин. Подняли на камень и засекли. Насмерть, что ли? Насмерть. Так вот, мы еще подошли к одному месту достопримечательному. Азантаж. Вот эта скала, да? Да, вот, да, да, вот да. торчит прямо вот так. Как Вроде называется? как Азантаж. Азан. Таш. Призыв к молитве, аташ – камень. Первая легенда, связанная с этой скалой, звучит так. В деревне Кутаново была очень известная мечеть в этих краях. В свое время Пугачев ее с Аргизлов расстрелял за то, что они не дали воинов для поддержания восстания Пугачевского. Люди ходили туда молиться издалека, в том числе из близлежащих деревень. С Верхнебекузина, Юмагузина. Ну и в какой-то вот из таких периодов люди шли группой, но явно не успевали прийти в Кутаново для совершения намаза. Прозвучал азан, они повернули вверх головы и вдруг поняли, что им придется остановиться здесь и совершить намаз. Так как это место очень известное и знаковое, туристы, которые к нам приезжают, просят провести нас на Азантаж их. После поднять. Поднять, да. Даже здесь вот есть тропинка, видно. Люди ходят Ну, с круто. большим удовольствием, несмотря на то, что это очень сложно. Ага. Ну, я вам скажу, друзья, подняться можно потихоньку, не спеша. Вот такие палочки здесь валяются много. Палочка вам поможет. Не только палочка, а больше всего вам поможет вот такой сильный мужик. Леша его зовут, запомните, друзья. И фамилия у него рыбная. Рыбная. Ершов. Соответствующий. Ершов. Пошли. Еж, между прочим, самая вкусная рыба. Ой. Друзья, мы на Азанташе. А, скажи, Добрались. Леш, смотрите, что творится здесь, ребята. Какая красота-то, Леш. Боже мой. Ого! Урала! Ну вот, друзья, к нашему великому сожалению заканчивается наш туристический маршрут, который был организован туристической фирмой Капова Тур и туристической фирмой Юлбарс. Путешествуйте, друзья. Дорогу осилит ведущий. До встречи.
Проведи незабываемый отдых на туристической базе «Башкирская деревня». Мы организуем и проведем вашу свадьбу, юбилей в одном из самых живописных уголков республики – Юмагузинском водохранилище. Туристическая база «Башкирская деревня». Мы не оставим вас равнодушными.